Глава 21. День, в котором можно просто жить. Утро было мягче, чем обычно. Не потому, что солнце светило иначе, оно все так же пробивалось через шторы упрямыми полосами, а потому что внутри не звенело привычное «надо срочно что-то понять». В номере Порто Венециано пахло прохладой кондиционера, постелью и чуть уловимым ароматом ее крема, забыто лежавшего на столике. Анна лежала на спине, глядя в потолок, и по очереди проверяла. Мышцы приятно устали, голова не гудит, сердце не скачет. Рядом, развернувшись на бок, спал Томас, дышал глубоко и ровно. Его плечо выглядывало из-под простыни. «Мы сделали еще один шаг, и все равно мир не рухнул», — отметила она. Тихое, почти неприлично скромное чудо. Она осторожно выбралась из кровати и подошла к балкону. Холод металла под пальцами, теплый воздух из щели, когда она приоткрыла дверь. Снизу уже вставал день, звук заводящейся машины, хлопок дверцы, оклик на греческом, звон посуды, завтрак жил этажом ниже. Между домами виднелся узкий прямоугольник моря. Утренний, мягкий, еще не ослепительный. За спиной шевельнулся Томас. «Ты сбежала в новую жизнь без меня?» — хрипло пробасил он. «Пока только на балкон», — откликнулась Анна. На большее запас энергии не выдан. Он сел, потер лицо ладонями и посмотрел на нее спокойно, без попытки прочитать, что теперь. «Как ты?» Анна прислушалась к себе честно. Как человек, который долго стоял на пороге, а потом зашел в комнату и обнаружил, что там не костер, а нормальное помещение, — сказала она. С окнами и воздухом. Уголок его губ дрогнул. И с выходом, чтоб казалось не клеткой. «Да, с выходом», — кивнула она. Она вдруг поняла, что ей действительно не хочется ни бежать, ни заранее придумывать героический план отхода. После душа они спустились в ресторан на завтрак. Внизу звенела посуда, шуршали подносы, кто-то листал меню у окна. Анна автоматически поискала взглядом знакомые лица и нашла их раньше, чем успела придумать реакцию. Лена стояла у стойки ресепшена, оперевшись локтем о мрамор. Рядом их чемодан. Тот самый с наклейкой из прошлой поездки. Макс прислонился к колонне, держа в руках пластиковую папку с документами и ключ-карты. Ресепшонистка улыбалась и что-то печатала в компьютер. «Доброе утро!» Лена первой заметила их и помахала. «Кажется, мы стали вашими соседями». Анна моргнула. «В смысле?» — попросила она, хотя чемодан уже говорил сам за себя. «В смысле, мы переезжаем к вам в Порто Венециано. Наш отель хорош, но каждый раз мотаться туда-сюда — это как маленькая экспедиция. А тут и порт, и старый город, и вы под боком». Он сказал последнее почти буднично, но Анна увидела, как Лена на этих словах чуть сильнее сжала ремень чемодана. «И, если честно, я больше не могу каждое утро пробираться через этот их холм и автобусную остановку», — добавила Лена уже менее шутливо. «Я вчера поняла, что ненавижу дорогу обратно сильнее, чем любую моральную дилемму». Ресепционистка протянула ей конверт с ключом. Лена автоматически расписалась. Анна почувствовала, как внутри тихо щелкнуло. Маленькая логистическая деталь внезапно стала частью совсем другой картины. «Конечно, все это можно объяснить тем, что им надоело ездить», — подумала она. «Ближе к порту, ближе к кофе, ближе к ночной жизни. Все рационально, все укладывается в 3 строки путеводителя. Только в путеводителях обычно не пишут. И еще вы оказываетесь за 2 пролета ближе к паре, с которой у вас уже успела начаться странная химия. Вы не против?» — спросила Лена, повернувшись к ним уже с ключом в руках. «В смысле, что мы теперь не в гости приезжаем, а так, за углом?»
В голосе звучала легкость, но в глазах Анна уловила быстрый вопрос: «Как вы на это отреагируете?» «Я за то, чтобы хорошие люди жили ближе к хорошему кофе», — отозвался Томас. «Остальное приложится». Он сказал это слишком легко, чтобы это было официальным согласием, но достаточно тепло, чтобы снять формальные сомнения. Анна кивнула, хотя внутри у нее разошлись две параллельные дорожки мысли. По первой все было логично. Проще встречаться, проще спонтанно выйти вечером во двор, проще не зависеть от такси и расписаний. Никакой драмы, чистая логистика. По второй дорожке шло совсем другое. Лена, которая вчера еще сомневалась, а не слишком ли все это быстро, сегодня сама тащит чемодан ближе к их двери. Макс, который всегда ищет точку повыше, теперь как будто ищет точку, с которой им будет легче случайно оказываться вместе. Утром на кофе, днем в холле, ночью во дворе. Если бы это была только экономия времени, они могли бы остаться где жили, отметила Анна. Но они выбирают не только место, а поле, на котором мы четверо будем гораздо чаще в одном кадре. «Зато теперь вам не придется устраивать длинный путь домой», — вслух сказала она, выбирая безопасную формулировку. «Все в одном радиусе». «Именно», — Лена улыбнулась. «И меньше шансов потеряться по дороге». Фраза звучала невинно, но Анна поймала себя на том, что мысленно переворачивает ее. Потеряться можно не только в переулках. Когда Лена и Макс поднялись с чемоданом наверх, Анна на секунду задержала взгляд на лестнице. «Теперь между нашими дверями не город и не такси, а два поворота коридора», — отметила она. «Это в разы ближе, чем было вчера, и в совсем других единицах измерения». Томас будто подхватил ее мысль. «Ну вот», — сказал он вполголоса, — «мир сам подсовывает нам совместное общежитие». «Вопрос только для каких предметов?» — так же тихо ответила Анна. Он коротко усмехнулся, но пальцы на подносе с кружками были сжаты чуть сильнее, чем требовалось, чтобы их не уронить. Она не стала дальше раскручивать эту фразу ни с ним, ни в собственной голове. Но где-то на заднем плане уже загоралась новая иконка. Теперь быть просто вдвоем потребует усилий не меньше, чем быть случайно вчетвером. Они прошли в ресторан. День «просто жить» только начинался. Но Анна уже чувствовала, что фон у этого «просто» стал гуще. После завтрака они даже не пытались придумать сложный маршрут. «У нас уже был день заблудиться в старом городе и вечер во дворе», — напомнил Томас, держа карту скорее как символ. «Объявляю день без подвигов. Вода, песок и минимум навигации». «То есть пляж?» — уточнила она. «То есть пляж», — подтвердил он. Ближе всего был NEA Хара. Городской пляж в пешей доступности, одна линия песка, спокойная вода, несколько кафе вдоль берега. Иногда лучший — это тот, до которого не надо ехать 2 часа и собирать волю в чемодан, — отметила она. Они вышли из старого города, оставив позади венецианские стены и привычные переулки, и пошли вдоль дороги в сторону Нью-Эахора. Дома стали проще, туристических вывесок меньше, на их место пришли магазины для местных, пекарни, автосервисы. В воздухе запах моря смешивался с запахом свежего хлеба и выхлопа. От пекарни тянуло теплой, чуть сладкой мукой. «Вчера открытка, сегодня обычный город», — заметила Анна. «Хорошо, когда между ними можно ходить пешком», — ответил Томас. Он мимолетно коснулся ее плеча, когда они переходили дорогу. Жест был настолько естественным, что не потребовал комментария, но кожа отметила его как маленькую галочку «свой». Телефон коротко вибрировал в ее сумке. Анна достала его на ходу. Сообщение от Лены. Селфи в солнечных очках, за спиной полоска другого пляжа и Макс, который кривляется на втором плане. Под фото подпись: «Мы проверяем альтернативную версию моря. Если к вечеру вы все еще в живых, давайте сверим результаты». Анна улыбнулась. Большой палец автоматически увеличил картинку. У Лены
На снимке была та самая легкая улыбка, которая вчера пару раз застревала у нее в горле, прежде чем появиться. Макс даже на фоне выглядел слишком живым, чтобы быть просто декорацией. «Интересно, каково им сейчас вдвоем без нас?» — мелькнуло. «И насколько по-другому чувствовалось бы наш сегодняшний день, если бы мы поехали с ними?» «Это от них?» Томас наклонился ближе, не вырывая телефон. Анна чуть повернула экран. «Да, проверяют альтернативную версию моря». Он смотрел на снимок секунду дольше, чем нужно, чтобы просто понять, что там. Взгляд скользнул по Лене, потом по Максу, потом к подписи. Челюсть едва заметно напряглась, прежде чем он отвел взгляд. «Выглядят живыми», — заметил он. «Это у них побочный эффект», — отшутилась Анна. Она поймала себя на том, что ждет от него какого-то явного решения. Пошли к ним, или давай держаться подальше. Но он лишь отдал ей телефон обратно. «Ответишь позже?» — спросил он. «Да», — сказала она. Телефон ушел обратно в сумку, а вместе с ним осталось ощущение, будто кто-то незаметно поставил закладку в сегодняшнем дне. В этот момент они были не только вдвоем. Пляж встретил их без фанфар. Ряд лежаков, разноцветные зонтики, песок с отпечатками чужих ног, вода, в которой плескались дети и спокойно плавали взрослые. Несколько людей сидели прямо на полотенцах. Сзади линия простых таверн с меню на день, написанным мелом. Внутренний голос Анны по привычке ткнул фразой «Это не самый красивый пляж острова». Но новая, чуть уставшая зрелость пожала плечами. «Мне нравится, что здесь никто не обещает лучшее место на Крите», — сказала она. «Просто песок и море. И к этому не прилагается инструкция, как правильно испытывать восторг», — добавил Томас. Они взяли 2 лежака под зонтом, оставили вещи и пошли к воде. Песок был теплым, местами горячим. Мелкие зерна забивались между пальцами, заставляя ступни ощущать каждый шаг. Волны коснулись ног, кожа вздрогнула от прохлады. Радостно узнавать, что после всех экстремальных версий воды обычное море все еще работает, — сказал он, когда они зашли по колено. «В этом его суперспособность», — согласилась Анна. «Оно вообще не про уровни». Они зашли по грудь. Вода обнимала тело, слегка подталкивая с каждой волной. Соль на губах, негромкий шум, чьи-то голоса сбоку, смех ребенка, который пытался поймать волну руками. «Как ощущение?» Томас посмотрел на нее поверх воды. Анна провела ладонью по поверхности, рассекая тонкую пленку света. «Как будто меня, наконец, выставили в нормальные настройки», — сказала она. «Не слишком горячо, не слишком драматично, просто нормально». Она сделала пару неторопливых движений, чувствуя, как тело вспоминает, что умеет плавать и без особых программ. Она подплыла ближе и легко коснулась его плеча, без лишних слов, проверяя, как ей теперь в этом простом жесте здесь, среди людей. Он не стал превращать это в тост, просто коротко кивнул. Глаза у него были спокойные, но Анна заметила, что он как будто чуть внимательнее, чем раньше, считывает ее лицо. Словно проверяет, не спряталось ли где-то новое напряжение. Остаток дня они провели в режиме минимум задач. Они лежали на лежаках, слушая, как ветер шуршит в полотнищах зонтов, как кто-то листает журнал, как бармен за спиной встряхивает лед в шейкере. Солнце прогревало кожу, но под зонтом было терпило. Когда становилось жарче, они шли к воде. В какой-то момент Анна задремала. Проснулась от того, что кто-то аккуратно подвинул край полотенца у ее ног. Открыла глаза. Томас сидел рядом, одной рукой закрывая ей ступни от солнца, другой держа книгу. Его ладонь лежала на ее щиколотке, просто так, как маленький якорь. Странное счастье просыпаться и понимать, что тебя в прямом смысле держат на месте.
Они тянут ни вперед, ни назад, — отметила она. Чуть позже снова завибрировал телефон. Новое сообщение от Лены. Короткий видеоролик, как Макс прыгает в воду с какого-то камня. Всплеск, их смех за кадром. Подписано «Версия чуть более драматическое море. Живы». Анна включила видео без звука, только картинка. Блеск воды, силуэт Макса, его прыжок. За кадром Лена, которую не видно, но слышно подражанию картинки. Она явно смеется. «Вот они их, экстремальный режим на сегодня», — подумала Анна. «И наш. Лежать под зонтом и есть кукурузу». «Покажешь?» — спросил Томас. Она протянула телефон. Он посмотрел ролик один раз, потом еще раз, на этот раз чуть медленней. «Это у Макса встроенная функция «искать точку повыше»?» — усмехнулся он. «Похож на человека, который всегда проверяет, сколько еще можно добавить градуса», — согласилась Анна. На секунду в животе кольнуло. А что, если однажды он захочет проверить это не только с водой? «Ты сейчас о чем?» — спросил Томас, не отрывая глаз от экрана, но явно уловив изменения. Анна вздохнула, решив не прятаться. «О том, что мне неожиданно любопытно», — сказала она. «Как бы чувствовалось, если бы мы сегодня были с ними, не только вдвоем». Он не стал делать вид, что не понимает. Плечи у него на миг чуть напряглись, потом он выдохнул. «Любопытно — это страшно или тянет?» «Оба пункта», — честно сказала она. «И это новый набор дозировок». Он вернул ей телефон. «У меня сегодня было похожее», — произнес после небольшой паузы. «Когда ты читала их первое сообщение, поймал себя на мысли, что мне одновременно спокойно, что они там, и немного жалко, что нас там нет». Она повернулась к нему. «Это из серии «Если бы отменили последствия на один день»?» «Именно», — кивнул он. «Я не говорю, что хочу так сделать, но факт, что мне это вообще пришло в голову, сам по себе новость». Анна перевела взгляд на море. «Кажется, у нас появился новый тип страхов», — медленно сказала она. «Не мы развалимся от того, что друг другу позволяем, а выдержим ли мы то, что еще кто-то захочет быть с нами в одном кадре?» Слова легли неожиданно четко. «И новый тип соблазна», — добавил он. Они замолкли, давая этой мысли просто повисеть. Потом подошел продавец кукурузы. Они купили по початку, обжигались, смеялись, когда масло стекало по подбородку, а песчинки прилипали к липким пальцам. Так, наверное, и выглядит обычная жизнь. Немного нелепо, чуть жирно, но очень конкретно, подумала Анна. Она поймала себя на том, что почти не думает, как это выглядит. Как она сидит на лежаке, поправляет мокрые волосы, смеется над тем, что кукуруза живет своей жизнью. Это и есть та самая живость, о которой я вчера только говорила, отметила она. Без бонусов, за драматизм. Иногда Томас просто клал ладонь ей на голень или на край лежака, не привлекая внимания. Каждый такой жест звучал как маленькое «я здесь», не требующее расшифровки. К вечеру они возвращались в Ханию слегка уставшие. Не от эмоций, а от солнца, воды и песка. Город впереди снова обозначался линией домов и силуэтом старого порта. Небо постепенно темнело. «Забавно», — сказала Анна. «Ничего грандиозного не произошло, а мне совершенно не хочется торговаться с этим днем». «Значит, день удался», — отозвался Томас. «Такой, который не надо ни оправдывать, ни улучшать задним числом. Мой внутренний начальник явно где-то пьет фраппе и не следит за мной», — усмехнулась она. «Я не уверена, что хочу его обратно. Пусть пока побудет в отпуске», — предложил он. В старый город они вошли той же дорогой, что и утром. Улицы казались еще более узнаваемыми. Где-то зажигали свет, официанты выносили стулья,
По камню катился звук колес чемодана, кто-то закрывал ставни, кто-то открывал двери таверн. В порту вода темнела, но еще не стала совсем ночной. У перил они остановились. Анна посмотрела на маяк. «Вчера мы здесь отвечали на вопрос, обратно или нет», — вспомнила она. «Сегодня он даже не формулируется, как будто уже разложен по полочкам. И это не отменяет того, что впереди еще куча неизвестного». «Знаешь, что самое странное?» — сказала она вслух. «Я больше не жду от тебя следующего шага». «Это обвинение или комплимент?» — тихо уточнил он. «Спокойная констатация», — ответила Анна. «Раньше у меня в голове была лестница. Если человек сделал одно, должен другое, иначе все как бы обнуляется». Она перевела взгляд на воду. «А сейчас это больше похоже на дорогу. Сегодня мы просто поехали на пляж, просто ели кукурузу, просто лежали рядом. И этого достаточно для нашего «we». Не слишком мало для уровня». Он какое-то время молчал. «Мне кажется, это лучший апгрейд из возможных», — сказал наконец. «Потому что у меня тоже нет ощущения, что надо все время доказывать, что я заслужил место рядом». Он посмотрел на нее. «Я хочу им просто пользоваться». Ровное тепло поднялось из груди вверх, почти до горла. «Давай считать, что мы подписали черновик этого договора», — предложила Анна. «А чистовик будем дописывать уже дома». В отель они вернулись под вечер, когда свет в коридоре уже горел, но еще не стал ночным. Во дворе порта Венециана уже расставили столы, кто-то пил вино, кто-то допивал кофе, а воздух был теплым и чуть влажным. Лена и Макс уже сидели за одним из столиков. Бокалы с чем-то ярким, тарелка с оливками между ними. Лена смеялась, откинув голову. Макс что-то ей рассказывал, жестикулируя чуть шире, чем нужно. «Наши вернулись», — заметил Томас вполголоса. Они подошли, обменялись объятиями и короткими пересказами дня. Лена была немного более загоревшей, чем утром, и заметно более расслабленной. Макс светился тем самым побочным эффектом живости. «Ну что, обычное море выдержали?» — спросил он. «Выдержали», — ответил Томас. «Оно оказалось не таким скучным, как обещали». Они сели, Анна рядом с Максом, Томас рядом с Леной. Так получилось естественно, без расстановки по местам. Официант принес вино, воду, что-то к вину. Сначала все было привычно. Шутки про пляжи, про альтернативные версии моря, про людей, которые снимают один и тот же вид по 20 раз. Потом Анна поймала момент, когда Лена чуть сместилась ближе к Томасу. Сначала просто повернулась к нему корпусом, опираясь локтем о спинку его стула. Потом, когда он что-то рассказывал и смешно взмахнул рукой, Лена, смеясь, поймала его запястье и не сразу отпустила. «Осторожно, так можно разлить», — сказала она, но рука все равно осталась на его предплечье на секунду дольше, чем требовалось. Анна отметила, как Томас не дернулся, не отстранился, напротив, чуть наклонился к ней, договорив фразу уже ближе к уху. Лена что-то ему ответила, тоже вполголоса, их голова оказались опасно близко. Он усмехнулся, а когда она поднималась, чтобы что-то показать жестом, автоматически придержал ее за талию, чтобы она не задела стол. Анна почувствовала, как внутри что-то коротко дернулось. С одной стороны, сцену легко было объяснить. Так сидели, так повернулись, так удобнее. С другой, кожа очень четко фиксировала. Лена сейчас к нему ближе, чем просто друг за столом. «У тебя плечи сегодня без майки выглядят как реклама до и после», — раздалась справа. Макс смотрел на нее поверх бокала, взглядом который не делал вид, что изучает этикетку. Его глаза явственно прошлись от ее шеи и ключиц вниз, чуть ниже линии бретелек. «В смысле?» — она попыталась сбить в шутку. «В смысле до отпуска и после», — уточнил он. «До ты все время была как будто сжата, а сейчас у тебя лопатки как-то разъехались. На тебя все смотрят, ты вообще это замечаешь?»
Он сказал это тоном, который можно было списать на дружеское наблюдение, но в голосе было слишком много теплой насмешки и слишком мало нейтральности. Взгляд задержался на ее груди ровно на ту долю секунды, которую сложно не заметить. Анна почему-то почувствовала, как по спине прошла легкая волна, не от стыда, а от того самого ощущения «меня рассматривают». Она на секунду отвела взгляд туда, где Лена снова смеялась над чем-то, что сказал Томас, опираясь на его плечо. «Чувствую себя колонкой на выставке», — пробормотала Анна. «Очень красивой колонкой», — спокойно добавил Макс. «Ты, когда плыла сегодня, это было видно даже по видео. Я, кстати, пересматривал». Он наклонился ближе, словно хотел сказать что-то только ей. Между ними было немного пространства. Стул, край стола, локти почти касались. Его плечо было достаточно близко, чтобы она чувствовала тепло через тонкую ткань своего платья. «И еще?» — шепнул он тише. «Мне нравится, как ты смотришь на Ленины плечи, когда думаешь, что никто не видит». Он откинулся обратно уже вслух. «Ну что, тянем за вас тост за обычное море?» Анна не нашла, что ответить, и просто подняла бокал. Телом тем временем очень конкретно отмечала, что его дыхание только что было слишком рядом, а фраза про ее взгляд слишком точная. В какой-то момент вечером Лена поднялась, чтобы пройти внутрь за еще одной бутылкой. Томас инстинктивно встал тоже, чтобы отодвинуть ей стул. Она, проходя мимо, легко провела пальцами по его спине, от лопаток до пояса. Словно случайно, но траектория была слишком ровной, чтобы быть случайной. Анна почти физически почувствовала этот жест на собственной коже. Как будто кто-то с той же легкой уверенностью провел бы пальцами по ней, только уже не Томас, а Макс. На секунду ей стало одновременно остро неприятно и странно возбуждающе. «Ты сейчас где?» — тихо спросил Макс, поймав ее взгляд. «В промежутке», — честно ответила Анна. «Между ничего, просто сидим, и что вообще происходит?» Он усмехнулся, не дожимая. Они разошлись по номерам уже ближе к ночи. Коридор слегка пахнул кондиционером и чужим парфюмом. В их номере Анна окинула взглядом неидеальный порядок. Книга лицом вниз, футболка на спинке стула, полотенце, сброшенное, а не сложенное. Раньше внутренний голос уже бы читал лекцию, отметила она. Сейчас максимум констатирует, так выглядит жизнь, в которой вы не живете по инструкции для витрины. Томас закрыл дверь. Поставил карту на стол и на секунду прислонился к стене, будто прислушиваясь к себе. «Знаешь, что меня не отпускает?» — сказал он. «Мы оба понимаем, что отпуск не бесконечен». «Да», — кивнула Анна. «И я не про билеты», — продолжил он. «Мне просто важно одно. То, что между нами происходит здесь, уже не воспринимается как курортная программа». Он посмотрел на нее без требования и без просьбы. «Я внутри уже не могу называть это случайным экспериментом». Анна почувствовала, как ее собственная формулировка из прошлых дней отзывается, но не повторяется. «У меня похоже», — сказала она. «Я не знаю, как именно это ляжет на нашу обычную жизнь, но очевидно, что это неудачная декорация». Она села на край кровати, почувствовала под ступнями остатки песка. «И после сегодняшнего дня мне, честно, меньше страшно», — добавила. «Потому что я увидела, что мы умеем не только когда качает. Мы умеем и когда просто спокойно». Она сделала паузу, дослушивая себя до конца. И одновременно выдохнула. «Мне некомфортно от того, как близко сегодня сидели Лена и ты. И очень по-настоящему заводит, как близко сидел Макс и я». Слова прозвучали тише, чем она ожидала, но ровно. Как будто граница, которая вчера еще была только в воображении, сегодня реально сдвинулась на пару сантиметров, сказала она. Не рухнула, но поехала. Томас подошел, легко коснулся ее плеча.
Просто недооцененная категория, сказал он. Про нее вспоминают, когда ее уже нет. Он улыбнулся. А мне хочется помнить про нее сейчас, пока она есть. Анна в ответ тоже улыбнулась, хотя внутри никаких «просто» не осталось. Все было тонко, как баланс на краю. Если бы кто-то писал про нас книгу, эта глава показалась бы самой скучной по событиям, подумала она, и при этом одной из самых важных по содержанию. Она легла, вытянувшись на кровати, чувствуя под спиной упругость матраса, в коже остаточное тепло солнца, в теле усталость от воды и песка. Томас устроился рядом, не прижимаясь вплотную, но так, чтобы в любой момент можно было протянуть руку и дотронуться. За окном мягко темнело. Город переходил на вечерний режим уже знакомыми звуками. Где-то очень далеко, на уровне легкого зуда в мыслях, вспыхнула картинка. Они вчетвером, она, Томас, Лена и Макс, сидят за каким-то другим столом, может быть, в другом городе, и обсуждают уже совершенно другие вещи. Интересно, через какие еще эмоции нам предстоит пройти, прежде чем мы всерьез сможем об этом думать, мелькнула. Она не стала ловить эту мысль, не разбирать ее на части. Сегодня можно было позволить и мыслям просто быть, и этого неожиданно оказалось более чем достаточно.